Це, це підтримка з боку батьків. Коли ти ще не можеш працювати, вони тебе забезпечують. Це довіра. На цьому тримається вся родина. Сім'я, мені каже, це папа, мама, діти. Я, ну, я знаю, в наше час це говорили ячейка. Первая ячейка общества. Но в настоящее время можно сказать, что это сплоченное дружественное коллектив. Вот. Для меня семья это союз мужчины и женщины, который основан на взаимном доверии. Ну, для меня семья это счастье. Это не я куда я спешу завжди, там моя дитина там не человек. Все, что у нас, все, что мы семья это очень хорошо. Ее вовремя надо строить свою семью. Счастливая семья – это когда там любят друг друга все. Вот это счастье. Счастливая семья приходишь додому и чувствуешь себя в тепле, в уюте, есть кохании, в всего любовь. Если ты любишь человека, то семьи тебя любят, то это будет хорошая семья на долгие годы. Слово семья, когда есть папа, мама, здоровая дитина. И чтобы вас любил основное. И детки, чтобы были. Главное ⁇ дружная семья. Счастливая семья ⁇ это когда никто не сварится ни с кем. Счастлива, когда пайки не сварится, когда живут очень долго. Когда ребенок смотрит на родителей, хочет наследовать и продемонстрировать. Для меня счастливая семья ⁇ это когда двое людей вместе с детьми находят в друг в друге, вдохновение, создавать что-то лучше, больше и делать нашу жизнь лучше. Я хотел сделать все счастливее, чтобы не было, не свалился, и все было, понимаете? Тело было очень велико с этим, потому что почему-то мне, кажется, вот когда сбираются все за столом и... Щось розмовляють, кудись їдуть на якусь відпочинок. от Мені галас дітей, які бігають ці ніжки по, по відлозі. Хочу сім'ю. Мабуть, щасливу сім'ю. Щоб була сім'я щаслива, треба прежде всего друг друга уважати, крім того, що любите. Ведь вы не будете выходить замуж не любя, а будете выходить замуж по любви. А по любви замуж, значит, надо друг другу помогать. Треба меньше гордыни, меньше гордости, треба больше взаиморазумения. Уважение все время, только тогда сохранится. Любить мужа, любить детей. Для этого мы и создаем люди семью. Правильно воспитывать детей, потому что иногда одного члена семьи одни требования, другого другие. И получается на этой основе неприятности бывают семейные. Вот, поэтому нужно как-то договариваться, чтобы общие были требования к детям. Стараться как бы сохранить уважение друг к другу, терпение в семье, уступать, конечно, друг к другу. Треба идти на Побільше цінувати, дарувати подарунки, якщо є можливість. Прислухатися один до одного, колись поступатися, колись змовчити, підтримати. Тому що підтримувати і чоловіка потрібно, і дітей, і щоб вони рухались вперед, говорити про те, які вони Мені Міно довірять тому, навіть якщо хтось робить ошибки, все одно... без доверия никогда не возникнет но ну, именно в крепкой семьи и всегда будут возникать конфликты. Ну, черви, да вот и повагу тем людям, которые рядом для тебя. Все mm. так думают, повага и выше такого. Mm. Делиться своим счастливым настроем, mm. обовязково, никогда не нести. Потому что Погано на, на роботі нанести mm -hmm. в сім'ю, а тільки нести радість, я думаю, mm -hmm. тоді буде щастя в сім'ї завжди. Я думаю, що цей центр сім'ї дуже потрібен для тих сімей, які не знають, як зробити щастя. Інколи дуже багато проблем у сім'ї ну, виникає за того, що навіть ми інколи не розуміємо, що таке сім'я. Тих сімей, які батьки не можуть вирішити проблеми самі. Ну, з, Або малозабезпечених, або з якимись неповноцінних сімей, або ну, з якимись негаразними сім'ях, де потрібна підтримка, допомога, порада любов. В первую очередь, э, ну, своим, самым, мне кажется, главным заданием э, должно, должно стоять то, чтобы э, наши семьи в Украине э, как можно меньше разводились, как можно больше получали именно поддержку в трудную минуту, какой-то, ну, в принципе, консультационную. Чтобы не сразу там рубить с плеча, что все, мы уже расходимся, а может быть, там ничего серьезного нету, никакой проблемы в семье Звичайно корисний, потому что есть много семей, у которых есть проблемы, які вони не могут сами бороться. Требуется помощь. То я думаю этого блага. Наверное, помощь понадобится тем, у кого в семье не очень все ладится. Может быть психолог, может быть что еще логопед, может там для семьи то это наверное только свой загрыз. Очень хорошо, что он понадобился. Вот вы хорошо работаете.